Ух ты, как тут повалило, елку. Сосна. Корневая секция. Нормально, подвеска жрет. Ух ты! Ничего себе, тут заборчик влепили. Вот это да.
Скользко, однако. Так, сюда. Так, вот это дебри. Куда это я заехал? О, тут болото. Фу. В болото заехал. Так, продолжаем исследование леса. Какая-то тропа с тупиком. Оп. О, нормульчик. Мостик. Так, дальше куда? Сюда, по-моему. Ух ты. Так, дальше сюда. На Березовую аллею. Нормальные тут овражки. Надо посмотреть. Оп. Ух ты! Вот это траектория. О, ну ничего, такие тропы здесь. Супер. Можно прям покататься. Так, новый трейл.
понял, обнаружил. Ух ты. Прям самолет. Так, здесь запрыгнем через бревнышко. Так, здесь сюда. Еще классные траектории. Так. Здесь, походу, сюда. Опа. Опа. Тихо. Опа. Скользкая древесина. Так, держаться. Ага. Все, здесь уже ручей. Такая вот красота, ручей. Блин, здесь бы мостик какой-нибудь сделать бы. Да-да, шор построить. Был бы самолет вообще. Так, здесь, конечно, говнецо. Походу, здесь какие-то соревнования проходили. Только непонятно, на великах или на мотоциклах. По-моему, на мотоциклах. Судя по тому, какую колею тут вывели, мне кажется, что это мотоциклы. Стрелка зеленая туда показывает. Ага. Ну здесь прям давно никто не ездил. Тропа прям идет. Ну да. Судя по бревнам, по разбитым, это все-таки мотоциклы. Ленточки тут. Видать, давно какие-то соревнования тут были. Потому что на велике тут, я не знаю, это надо прям такой банник тут дергать. Или триалить прям, заходить. Так просто не заскочишь. Походу дела, да. Мотоциклы. Какая-то трасса. Их, по всей видимости, да, вот здесь вот. Да, это мотоциклы. Прям видно кожуру всю. Бревна все зашлифовали. Ну, тропа интересная. Прям такая интересная тропа. Вот здесь тоже. Да, это явно не под велики тут. Конечно. Фу, забрался. Чё, куда там дальше? Не, по ходу дела там уже дебри. Опа. Попробовать туда проехать. Опа. Да, блин. Шлифует. Корневища такие. Да, здесь то же самое. Дебри нормальные. Лес поваленный. Сейчас будем пробираться. Ну вот, вышли опять к березовой аллее. Ну да, овражики там нормальные. Такие прям хорошие, зачетные. Так, поехали дальше.
место. Ага. Так, тихо.